Еще раз добрый день. В моем предыдущем видео показал, как поставил 406 двигатель-инжектор вместо карбюраторного двигателя. Хочу рассказать, что случилось с моим двигателем. Значит, вот он, блок со снятой головкой, 406 карбюратор. Значит, первоначально появился стук непонятный какой-то на определенных оборотах, то с нагрузкой, то без нагрузки. Значит, после снятия передней крышки было замечено, что промежуточный вал, находящийся вот здесь вот, промежуточный вал, вот, был сточен и болтами средней звездочки, промежуточной звездочки, задевал обклапанную крышку болтами вот здесь вот сюда и стучал. Значит, вынув промежуточный вал, увидели, что он был сточен порядка, ну сколько-то тут, допустим, где-то 1,5 миллиметра. То есть вот эти места соприкасания со втулкой, они должны быть одинаковы. Вот, но мы видим, что сточен был прилично. Вот, сточен был прилично. Был заменен промвал на новый. Вот. Стоит он у нас в магазине в Пензе порядка 2500 рублей. Вот. Заменена была втулка промежуточного вала. Меняли мы ее сами, без станции. Поскольку на станцию просили притащить отдельно блок. Никто так менять не хотел. Но запихали специальными, не специальными, а оправку нашли по размеру. В общем, забили мы ее туда. Главное совместить масляные каналы на втулке. Вот. Когда поставили новый промвал, запихали мы его сюда, собрал я двигатель, он стоял еще на машине, завел, вроде бы стук прекратился, но после некоторого времени, когда двигатель нагрелся, стук стал немножко другим, но похожим. Подошел мне механик знакомый, сказал, что давай снимать голову, посмотрим, что случилось. В итоге, сняв голову, мы увидели, что практически все цилиндры были изношены. Двигатель сейчас мотается, но в общем, сейчас я попробую показать. Идет стук юбкой об... В общем, идет вот такое промежуточное биение. Компрессия была нормальная, мы не мерили, но двигатель пер, не дымил, ничего. За счет колец. За счет колец. В принципе, так износа. Но есть тут как-то выработка определенная. Ну, не определенная, а так нормальная выработка на поршне. Двигатель уже был расточен 2 раза до 92,5 мм. И поршня поставили, по-моему, цешки. Что-то я не нашел маркировку, но С, наверное, поставили серию С. Костромские поршня. И вот после последней капиталки я прошел порядка 250 тысяч километров. Была заменена однажды цепь, потому что звездочку промвала здесь болты срезала. Вот. Цепь еще проехала на этой цепи, ну еще, наверное, порядка 100 тысяч километров. Цепь была Бон. Значит, что еще? Ну, поскольку точить двигатель до 93 мм как бы уже не рекомендуется, расточка, нужно, возможно, было бы загильзовать его. И по 92 поршня, под первый ремонт, опять же, ну, по 92. Но я не стал этого делать, заморачиваться. Вот купил новый двигатель инжекторный, поставил его на газель. Вот такие причины стука двигателя возможны. Вот такие дела. Ну, всем удачи.